Наша поездка в Жиганск состоялась в октябре, когда уже выпал снег, начались ветра, и мы на себе ощутили суровость арктической жизни. Сегодня мы побываем в гостях у приемной семьи Ханчаевых. Мария Васильевна в 2006 году приняла 3 сестер под опеку, а в 2014 стала приемной мамой. У меня 11 детей, 2 родных и 9 приемных детей. 3 из них уже взрослые, семейные. Сейчас у меня 6 детей школьного возраста. В силу обстоятельств я росла единственным ребенком в семье, хотя нас родных было 4. И в детстве у меня была мечта иметь большую дружную семью. И думаю, что моя детская мечта осуществилась благодаря моим приемным деткам. Трудности воспитания приемных детей в моем случае, я думаю, не отличаются от обычной семьи, потому что старших девочек я взяла под опеку до того, как они попали. Их даже не отправляли в детдом. А Лера и Танюша, они совсем маленькие были. И Белоусовы тоже маленькие были. Когда я их взяла, Максиму было 2 года, Анжеле 3, а Диме 5. Трудности преодолели. Для меня дети, прежде всего, это, наверное, ответственность за их жизнь. А для всех приемных детей самое ценное в их жизни – семья. Лера, расскажи мне, пожалуйста, что ты нарисовала. Я нарисовала свою семью. Мама, папа, Дима, Лера, я, точнее, Снежана, Таня, Максим, Анжела. Дим, расскажи о твоей семье. Моя семья хорошая, добрая. Я написал наш девиз. Правда, мы еще его никогда не говорили. Мы одна семья, лучше и сказать нельзя. Дим, а вот про маму расскажи. Какая мама у вас? Хорошая, добрая, умная, очень умная. И всегда придет на помощь, особенно с домашкой. Я хотела стать президентом, но у меня в четверти еще 4 есть. Вот почему я буду учиться на врача. Маму буду лечить, еще остальных людей, чтобы не болели. У нас есть мама, да, Мария Васильевна. Она у нас такая хорошая, добрая, чудесная. Ей очень хорошо жить. Мама учит готовить супы, макароны, всякие блюда. Я хочу стать поваром. Я хожу на борьбу с 6 лет. Это правда, мама. И еще я уже знаю несколько приемов. Все 6 детей разные по характеру, очень дружны между собой, все делают вместе и охотно делятся рецептами любимых блюд. Анжела, расскажи нам, как ты сделала такое невероятно вкусное мороженое. Ага, это легко. Берем сначала сливки, потом добавляем сгущенку, перемешиваем это миксером, на глаз. Да, сколько, пока не загустеет. Потом заливаем формочки, ложим в морозильник на 2 или на 1 день. Мороженое уже приготовилось. Я умею делать муравейник. Берем печеньки несколько, ложим в пакетик прозрачный, потом берем скалочку и вот так вот сильно надо давить, чтобы разломились. Берем потом грецкий орех и наливаем тоже на пакетик прозрачный и также делаем. Потом мы берем его, ложим в какую-нибудь мисочку и берем гущеночку и например, какую-то огромную чашку, надо налить ее, потом миксером тоже размешать, чтобы она загустилась, и налить потом на грецкий орех и на печеньки, и потом перемешать все это. И на сколько-то дней надо поставить в холодильник, на 1 или на час можно. Помимо приготовления блюд находится у детей время и для занятий спортом.
10-летняя приемная дочь Таня не пропускает ни одной тренировки в спортивной школе, мечтает научиться играть в баскетбол, кататься на коньках. А пока опытный тренер Алексей Алексеевич Шадрин обучает Таню северному многоборью, и девочка уже делает первые успехи. Дети очень любят заниматься, да? В этом году у меня пришла девочка, Таня Богодяконова. Одну неделю она у меня занималась. Тоже девочка способная, очень хочет заниматься, поэтому думаю, потом достигнет неплохих результатов. Мы надеемся, что Таня добьется больших успехов в спорте. Еще одно очень интересное место, в котором мы смогли побывать – Жиганский исторический музей. Основан он был в 1989 году на базе Пришкольного музея. В нем собрано более 10 тысяч экспонатов, а основной фонд составляет свыше 7 тысяч, наглядно представляющих историю освоения Жиганского района, быт и культуру эвенкийского народа. О музее и традиционных мероприятиях нам с большим интересом рассказала директор Людмила Егоровна Сивцева. В нашем музее очень много своих традиционных собственных мероприятий. В частности, в середине мая, в День семьи, мы приглашаем приемные семьи. Не все, а один год одна семья. И в прошлом году, несмотря на то, что началась пандемия, у нас в гостях побывала приемная семья Ханчаевой Марии Васильевны с детьми. Детям было очень интересно. Отдельно для детей этой семьи мы провели экскурсию по музею. В комнате музея Афанасия Баровского сняли ролик, и они сразу посмотрели себя на большом экране. Было очень интересно. Мария Васильевна была очень довольна. И эти дети, Мария Васильевна, очень хорошие дети, встречаемся, всегда здороваются. Они уже знают, что тетя Люда работает в музее. Мне тоже это очень приятно. Экскурсии и семейные чтения будут проведены и для остальных приемных семей, проживающих в Жиганске. В музее представлены работы известных косторезов. Особое внимание уделено первому президенту республики Михаилу Ефимовичу Николаеву, а также развитию православия в Заполярье. Первые миссионеры появились здесь в XVIII веке, заложив основы христианства среди местных жителей. Еще одно место, где с радостью принимают приемные семьи – Никольский храм. Построен он был в Жиганске в 1784 году. Как и все церкви, разрушался, горел, но в 2007 году был восстановлен. И теперь здесь службу ведет иеромонах Макарий Золотавин. Встречи настоятеля с приемными семьями направлены на духовно-нравственное воспитание молодежи. Наши герои, приемная семья Ханчаевых, посещают все мероприятия в родном Жиганске. Мария Васильевна окружила детей любовью и вниманием, закладывая им принципы дружного равноправного проживания в семье, сплоченности и поддержки друг друга. Несмотря на трудности проживания в суровых арктических условиях, дети получают самое главное, что им необходимо – тепло семейных отношений и искреннюю заботу приемной мамы Марии Васильевны. Все дети – активные участники школьных мероприятий и различных конкурсов, будь то игра на хомусе, исполнение песен, изготовление поделок, в том числе и новогодних. Очень любит приемная семья Ханчаевых не только мастерить, но и петь песни о любимой маме. Мамочка любимая, мамочка красивая, добрая, славная, самая главная. Мама нас не обижает, и она заботится. Жить всегда и всюду с мамой очень-очень хочется. Мы очень рады за всех приемных детей семьи Ханчаевых и благодарим Марию Васильевну за ее нелегкий ежедневный труд по воспитанию приемных детей. Их искреннее проявление любви – высшая награда приемной маме. Знакомьтесь, Данил.
Этот замечательный мальчик находится в одном из государственных учреждений для детей, оставшихся без попечения родителей. Данилке 3 года и 3 месяца. Да, он у нас очень активный мальчик, ага. Любит петь песенки. Ага. Да, да, это дедушка-бабушка, да? Ага. Он у нас самостоятельно одевается, обувается, кушает. Активная речь быстро у него развивается. Ага. Да, это кто у нас? Кто это у нас? Корова, вот правильно, корова. Он очень любит активные игры, подвижные игры, да. Ага. Везде принимает участие. Любит машинки катать, ага. С детьми ладит очень хорошо, да. Это кто у нас? Барашек. Правильно, барашек. А. Молодец. Ага. Несмотря на определенные проблемы со здоровьем, Данил шустрый и смышленый мальчик. Он любит занятия в сенсорной комнате, трогая и изучая все предметы и развивающие игрушки. Все, за что не берется Данил, доделывает до конца и при этом всегда складывает игрушки на место. Данил, как и все дети, любит подвижные игры, неплохо справляясь со спортивными снарядами, проявляя при этом интерес и азарт. Мы очень надеемся, что Данил обретет семью.